Привет. Такая проблема. На маленькой скорости слышен шелест, а на большой свист со стороны заднего колеса. Причем один тормозной диск нагревается сильнее, чем второй. Ну что ж, будем разбираться. Так, диск-то хороший, совсем без выработки, а вот крутится плохо. Будем разбираться. Хоп. Пальцы в хорошем состоянии. Смазка есть, двигаются хорошо. А вот колодки с места не сдвинешь. Вот и диск крутится плохо и нагревается. Сейчас будем выбивать. Ну вот и снял колодки. Еле дались. Сейчас для удобства снимем скобу. Откручиваем сзади 2 болта на 14. Вот и наша скоба. А все виной вот эти направляющие пластины. Они забились мусором, и колодки очень тяжело там двигаться. Сейчас мы все почистим, смажем и поставим на место. Думаю, все будет отлично. Снял пальцы и пыльники. Теперь удобно почистить. Почистил скобу. Особое внимание нужно уделить этим местам. Вычистить их хорошенечко. И сами направляющие скобы. Смажем палец. Много не надо. Мало тоже. Оп, и пыльничек сам сел на место. Выпустим воздух. Отлично. Ставлю на место скобы. И посмотрю колодки. Колодки вполне себе. Ушки надо почистить. Почистил от ржавчины ушки. Буду ставить скобу на место.
Немного смажу ушко колодки. И поставлю на место. Другое дело, колодка ходит свободно. И устанавливаем суппорт. Опа. Суппорт на месте. Сейчас несколько раз нажму на педаль тормоза, чтобы цилиндр вылез. И посмотрим. После нескольких нажатий диск легко вращается. Думаю, каждый год нужно делать такую процедуру, чтобы ваши тормоза были здоровы. Осталось всего 3 колеса. Всем спасибо, пока. Поставь лайк и подпишись.